из-за того, что я с самого начала был за Украину, как бы только на, Майдане началось все это, мы как бы, у нас там была целая команда. И в один прекрасный день нас поймали ополченцы, ну, сепаратисты, и забрали нас все, телефоны, камеры, и бросили нас в подвал. И нас спас парень, который тоже в ополчении, но он уже все осознал, все понял, что он сделал. Но он сказал, ребята, у меня нет назад дороги, меня просто не отпустят. Я знаю, что вы обычные ребята, ну, то есть вы там делали добро все время, как бы я хочу вам сделать добро. Я там, вам, ну, короче, он нас через там командиров каких-то вытянул, то есть нас отпустили. то цей тайбер, я так разумею, ясно, тут уже два месяца, да? Да, в начале июня все сюда многие заехали. То есть сначала было не сильно много людей, может там до 50, но потом резко это все выросло, и там 200-230 человек было. Это двойные, они все двойные идут. То есть тут идет раз, два, то есть четыре месяца. Семья, допустим, мама, папа, дети там сверху спят. В основном так. Ну, как бы не думали, что будет столько много людей. Думали, как бы, ну, на время там, своих знакомых сначала вывести. Там вывезли 50 человек, там как-то жили так аккуратненько, все нормально. Но тут люди просятся и бросятся, решили кинуть клич. Как бы, кто хочет, давайте. А оказывается, люди хотят и едут. Это у нас женский душ. Тут 5 кабинок. Точно такой же у мужчин. Есть машинки, которые, в принципе, работают Засудочна, ну, тому що у людей дуже багато, всі все стирають, стирають. Потолки из за того, що дуже багато людей купается, они, вони зацвіли. Чи є гаряча вода? Чи тільки холодна? Ну, тепліша, ну, коли в інший бік повертаєш, але точно не гаряча. Літня вода. Але можу сказати, що точно тепліша, ніж у мене вдома, тому що в мене вдома немає гарячої води. Да недавно нам привезли ребята по любую кухню. По-моему, она была на Майдане. Вот. Как бы мы пытаемся ее освоить. освоить, да. Ну, я думаю, что будут готовить. Вот, вот то, что приготовили сегодня. Это э, картошка тушеная с этим. С тушенкой. Mm -hmm. Получается. Ну, вот две кастрюли на Да, это все топится на дровах. То есть там молодые ребята рублять дрова, которые там ну, то же саме привозим самі дрова. Прямо біля входу є така імпровізована дошка оголошень. Можемо тут прочитати, наприклад, комп'ютерні ігри, з яких годин є. Дитячий лікар, коли приймає тварин. Не приносити, з їжею не приходити, вказані пароль до Wi-Fi, бачимо. Ще є тут великий довгий список для тих, хто власне хоче собі знайти помешкання, більш зручне. І тут є графік чергування по містам. Бачимо Авдіївка, Донецьк, Славянськ, Краматорськ, Краснодон. Тут вказані навіть дати, коли чергує, що входить в обов'язки власне, чергових місць. Прибирання власне в цьому місці, де живуть основна маса людей, так само це е, приготування їжі, прибирання в туалеті і в ванні. Тобто це, як правило, групи е, із десяти осіб, переважно жінок, е, які у вільний час займаються прибиранням, тобто слідкують за чистотою цих приміщень. Ну видно зразу, що люди не, не бідні приїхали і айфони, і планшети, і що, що тут може не дуже. Там есть такие, которые беременные приехали, есть инвалиды, но вот инвалид там сейчас, я не знаю, там ни продуктов у нас в городе нет, то есть супермаркеты пустые просто. ТРК Украина, еще какой-то телеканал для интернет-издания Вести, вот это все со мной разговаривает. И те самые питания, мабуть, задают? Да, скорее всего, да. Например, как вам тут живется? Вот, да, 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 это самый насущный такой вопрос. Не издеваются ли над вами, как вас тут пытают, там, дохлых кошек заставляют кушать или нет. Тут были и такие у нас, приходили какие-то. Как нам тут живется, как нам тут живется? Хорошо нам тут живется. Ну хорошо тут живется. По крайней мере, здесь не стреляют, не бомбят и не летают над головами. Сыну два с половиной года, жена беременная. Чё там ждать, пока бомбить прямо на, на крышу будут сыпать? Чего именно в этот лагерь? Ну, бабушка является прихожанкой церкви Слова жизни. Вот а там кто-то из ее окружения там начал там организовывать вот всю все эту процедуру с выездом. Вот, ну и предложили ей, она согласилась, предложила нам, мы тоже вроде как бы молча покивали, так сели в поезд и уехали. А сейчас из Донецка вообще никто никуда не выезжает, железной дороги нет. Ну как, железная дорога есть, но невозможно выехать из города. когда ты смотришь интервью, которое дают, поселились переселенцы в заброшенном заводе. Думаешь, ну, господа журналисты, ну давайте же уже правду говорить. Это же не заброшенный завод. Это часть завода, выкупленный церковью. И на этой территории происходит вот этот лагерь. Это собственность церкви Иммануил. А что на ужин, скажи? Картошка тушеная с тушенкой. А это что такое? Это кабачки. А ну давай, вы представляете, это... Кстати, его можно есть. Серьезно. <связать> Кстати, его можно есть. Это, это овощи. Так, дальше. А это что тут, Антон? Это салат. Помидоры, огурцы свежие сегодняшнего дня. Что тут у нас? Ага, это супчик. Я оттуда, из социального центра, позвал поваров. И начали готовить для всех трехразовое питание. В 8 часов подъем, пол девятого молитва, в 9 часов завтрак, в 13.00 обед, в 7 часов ужин, в 8 часов собрание, которое организационно, вот такой маленький режим. С утра мужчины все, в основном мужское население, оно работает, или подсобником, или... А женщины смотрят за детьми. Хотя в город вот хотели, хотели бы мы. Я первый раз вообще в Киев попал. Вот, хотели бы куда-то в город выехать там посмотреть ну все-таки киев столица нашей родины столица украины хотелось бы там на крещатик может быть там на андреевский спуск может быть хотя просто посмотреть ради того чтобы сказать я был там на андреевском спуске ну не знаю даже даже еще еще даже не думали на эту тему может быть в будущем как-то и получится а сейчас в данный момент метро нет, не получится там ступеньки, и пешком ехать очень далеко, ну и, соответственно, такие вот. Ну, я верю, что я вернусь. В августе месяце я вернусь домой. Потому что мой дом, и мой, моя родина там, на востоке Украины. Алчевск, Артемовск, Луганская область. Я верю, что все оно закончится. И как бы я не рассчитываю. И многие не рассчитывают, что они будут здесь зимовать, или дети в школу будут ходить. Все верят в, ускор... в ускоренный вариант на наше возвращение. Как оно будет возвращение, что мы будем дальше там делать, это уже второй вопрос. Если все закончится, то я вернусь по-любому в Краснодон на время, закончу там все свои дела, как бы, ну, что-то решу с домом, там, с бизнесом, и по-любому, скорее всего, я перееду то ли во Львов, то ли в Киев, я думаю. Вот. Ну, потому что я думаю, что там еще останутся люди, которые, ну, не, все, не всех поймают, не всех сдадут, по-любому останутся пророссийские люди, которые будут за мной охотиться.